Итак, сегодня у нас 25 февраля. Вот приехали в первый день оттепели посмотреть, что тут у нас пчелки делают. А пчелки что у нас делают? Вылетают потихонечку. Вылетают и очищают свои кишечники. Ну вот этот вот улей, который я говорил больше всех переживаю, вот он у нас и вылетает больше всех. Видим следы экскрементов. Сейчас будем чистить и укладывать пленочки. Еще раз всем привет. 25 февраля. Средняя полоса России. Подмосковье. Сделал такие вот работы. Разбросал солому. Накрыл пленочкой. Ну, потихоньку вот, начали вылетать птички. Наши пчелки. Итак, что я сейчас буду делать? Неделю обещают до плюс 4, до плюс 5, чтобы пчелкам уже явно расплод, теплее было обогревать. Вот кладу полиэтилен с фольгоизолом. Забираю рамочки, вот, которые лишние остаются, их забираю. Ну и так дальше буду работать, соответственно, сейчас. Единичные пчелки, конечно, вылазят после того, как я их потревожил. Ну, я думаю, лучше сейчас, пока тепло, нежели потом, когда будет, возможно, холода. Кому сильно надо сейчас, кого потревожил, им надо будет вылететь. Кому не надо, тем не надо. Как сидели, так и будут сидеть. Так что, я думаю, хуже точно не сделал. Вон она вылетает, она кружится. Вот. Села, упала. Ну, посмотрим, поднимется. Вот она по снегу лазит. Некоторые, конечно, вылетают, на снежочек садятся, вот пока не разбросал, коченеют. Ну, вот пчелка вон вылетает, какают, кому сильно надо. Ну, единичные такие вот вылеты. Одна-две, наверное, вылетают, не больше. Синички уже тут как тут летают. Ну, посмотрим вот из этого. Вот еще выходит пчелки. По одной, по две штучки летает. Вот тут она ползала уже. Вот она еще ползает. Ну, поможем ей. Темненькая. Ну, вот эта вот семейка, которая меня больше всех опасений вызывала. Ну, вот я их утеплил, пленочкой накрыл фольгоизолом. И вот они самые-самые первые вот лезут. Им, видно, уже совсем не втерпешь. Посмотрите. Тут столпотворение перед выходом. Поставил им дощечку. Ползает тоже здесь наверху. Так что, я думаю, хуже им точно не станет от этого.
Ну, а которая погибнет, пчела, та погибнет, что теперь сделать? Она и в улей погибнуть могла бы и испортить все.